необычный выпуск «Орла и решки». Это что? Это спецпроект «Орел и решка неизданное». Давайте, что я как китаец сижу тут, погнали. Подождите. Делаю машину. Мы покажем все, что не попало в монтаж официальных версий. Знаете, как любит тусоваться? Знаете, как любит? Все, русский язык. Все, что осталось за кадром. Простите, погнали. Все, что было вырезано цензурой. Ой, эти мужики поднят меня в эйфорию, прям не могу. Саша, ты ювелир, Саша. Мы покажем вам 45 минут чистого эксклюзива. Мы никогда не бросали голубей. Типа ты его хватаешь и потом, типа как в этом, как его, в Mortal Kombat. So, can I ask you a couple of questions? Еще больше историй, еще больше «Орла и решки». Смотрите наш выпуск, он самый крутой. Бяу-бяу-бяу-бяу-бяу. В первой части «Землянского неизданного» мы много говорили о наших ведущих, а также о том, что зритель их сразу полюбил. Сейчас Мишель и Кирилл уже опытные путешественники. Я извиняюсь, а уже поздно говорить, что я боюсь высоты, да, я так понимаю? Но чтобы они не зазнавались, мы сохранили вот это. Ты первая говоришь, орел и решка? Да, я первая говорю, конечно. Без проблем. Все супер, нормально, прическа хорошо. Красавица, Всё. красавица. Ну, ты тоже неплохо. Ты просто потрясающая. А кто ведущий? Ведущий. А кто? А кто? Мы ведущие. Друзья, перед вами прекрасная певица, которая завоевывает просто сердца всех, с кем она встречается. Сцены, сердца. Мишель. Я понял. Я забыл, как тебя зовут просто. Это первые слова Мишель и Кирилла в качестве ведущих «Орла и решки». Внимательные скажут, как же, первый выпуск был про кенийцев. Мы прилетели на родину всех землян и всего человечества, Кению. И вы правы. Сейчас вы поймете, почему мы решили поменять выпуски местами. Ой, что у меня сердце сбилось чуть-чуть. Пошли! Ой, подожди. Готовы? Сейчас. Да. Все, я готова. Пошли! Друзья, я забыл все. Давай еще раз, да, сделаем? Подожди. Так, получается, ты привет. Какое там было первое слово? Мне нужно просто первое слово. Погнали? Да. Поближе можешь здесь... Нет, не надо, пожалуйста. О, О, боже. класс, ты готова? Да, я готова. Ты готов? Конечно. Ну что? Привет всем! Это самый необычный сезон «Орел и решка. Земляне». Его... Величество. Мы можем, все? Да! Друзья, всем привет! Это... Простите. Привет всем! Мы готовы. Мы Всё. готовы, друзья. Идем. Можно я с другой Конечно. стороны? Всем привет! Это «Орел и решка. Земляны». Друзья, в этом сезоне мы будем рассказывать вам про самых интересных людей нашей планеты. Да, мы находимся в прекрасной столице Эфиопии Аддис-Абеба. Да не, продолжайте, подхватывайте. Протупил, ничего, да? Никуда мы прилетели, а к кому мы прилетели? Это родина Эфиопии. Феофания. Мы на родине... Да. Мы прилетели к эфиопам на их родину, Эфиопию. Ого, ничего себе. Давай кинуть. Это было самое искреннее удивление. Ого! И его новые ведущие Мишель Андраде и какой-то парень. Кирилл! Ау! У тебя всего лишь на 100 тысяч... Ой, блин, не всего лишь. У тебя... Мы готовы. Так, давай, в этот раз. Научишь в меня этот это? раз. Да, все в этот четко. раз. Не Конечно. переживай, не Нет. нервничай. Так, следуй за текстом, да, за мной. За каким Давай. текстом? Давайте еще раз. Друзья, всем привет! Это новый сезон «Орел и решка. Земляне». Его новый, самый необычный Кирилл. Ведущий. Самое страшное, давай еще раз.
Мы прилетели к эфиопам на их родину Эфиопию. А, интересненько. Интересно. Блин, это надо было сказать попозже. Ну ладно. Да, такая чисто мысли вслух. Чисто... Смотрите, все хорошо. Если отвлекаетесь, делайте это естественно. Все нормально. Хорошо. Договорились. Да. Еще раз. Друзья, всем привет. Это самый необычный сезон «Орла и орел». Решка? Орел. Решка? Алло. Орел и решка. Точно? Точно. Точно Это самый необычный сезон «Орел и решка. Земляне». Ура! И кто И новый мы ведущий? новые ведущие. Мишель Андраде, какой-то парень. Ой, не надо прибедняться. У тебя... Ну, пойдем. Давай бросать монету. Давай. Орел. Решка. Ну, ты мог нормально бросать, пожалуйста. Орел. Решка. Не То переживай, давай у тебя поменяем. все получится. А давай никому не Это скажем. тебе на Давай проезд. что, блин? Всё, счастливо. Ну, пожалуйста, Я- ну я не хочу. Друзья, всем привет! Это самый необычный сезон «Орла, орел и решки». Давайте сначала. Как это порезали? Я не знаю. Как из этого потом сделали нормальную Как стартовую? вообще тебя выбрали, я не пойму. Ладно. You want only together? Wait. Wait. Right, let's go. Сезон «Земляне» оказался для нас одним из самых сложных Похоже на ад на земле. и одновременно интересных. Стараясь узнать побольше о землянах, нам пришлось общаться с сотнями самых разных людей. Thank you very much. Здравствуйте. И тут возникла проблемка. Здравствуйте, можно вас спросить вопрос? Здравствуйте. Можно задам один вопрос? Можно к вам пару вопросиков? Нет, ну пожалуйста. Можно задам один вопрос? Подскажите, у нас До вопросов. Уже ни одного нет. Можно задавать пару вопросов? Можно задать один вопрос? Можно спросить? Русский язык. Ну что со мной нет? Добрый день. А вы выходите, да? Hello? Sorry. Can I ask? No. ¿Le puedo hacer una pregunta? Take a little bit of questions? No? У меня нет слов. Hello. Why? I'll ask you a couple of questions about this place. Mister, please. I'll give you a cappuccino. Можно к вам пару вопросов, пожалуйста? Можно? Раз, два, три, четыре. Мне еще никогда в жизни столько людей не отказало. Оказалось, что в большинстве стран земляне совсем не горят желанием общаться с незнакомцами с камерой. Что вам это забрать машину, арендовать машину, снимайте, что хотите, кого хотите. Вторая проблема. Те земляне, которые шли на контакт, не спешили рассказывать какие-то тайны своего народа. Вместо этого все как один говорили, что именно их народ самый приветливый и самый гостеприимный. Он очень гостеприимный и он позитивный. Всегда были есть и будут гостеприимные. У нас люди очень гостеприимные. Гостеприимный. Нас очень добрые, очень гостеприимные люди. Good people are very hospitable people, very funny people. Но чтобы получше узнать народ, мало просто поговорить с людьми на улице. Нужно пообщаться, с самыми уникальными персонажами. Миллионерами, политиками, шейхами, а иногда и с живыми богинями. Конечно же, они хотели рассказывать о себе еще меньше. Самая большая проблема, с чем я сталкиваюсь на съемках «Орла и решки. Сезон земляне», вот для меня, как для продюсера, это просто ад. Это договориться об интервью с одним из богатейших людей в той или иной стране. Вот представьте, что вы обеспеченный человек. Захотели ли вы
чтобы к вам домой приходила съемочная группа. В 99,9 вы, конечно, не захотели бы. Но в Непале так получилось, что один из действительно не просто богатый, богатейший человек, он согласился. Мы побывали в гостях у Упендры Махата. Мы реально заглянули за кулисы жизни сильных мира сего. Мы весь сезон общались с богатейшими людьми, состояние которых исчисляется миллиардами долларов. Ну что может быть сложнее, чем договориться о встрече с миллиардером? Договориться с дикими племенами. Там же вообще непонятно, что у людей в голове. Мы хотели снять племя Боди. Это очень закрытое племя. Вождь племени сначала категорически отказывался. Также накануне я узнаю о том, что никто не может гарантировать нашу безопасность, поскольку буквально за 3 дня до этого они убили копьем водителя грузовика. Там где-то в окрестностях находится какой-то завод, который построил правительство, и члены этого племени не согласны были с строительством этого завода, не согласны были с тем, что дорога проходит по их земле. Я когда общался с этим вождем, я говорю: а почему вы его убили вообще? Он говорит: ну а почему он проезжал по нашей территории? Ты вот заранее пришел к нам с уважением, с почтением, там подарки нам привез. А я действительно там закупил на рынке огромное количество подарков, какой-то табак, кофейные зерна, бритвы, мыло и так далее, и так далее. А он почему вот без спроса по нашей земле проезжал? Но нам все было мало интересных землян, и с каждым выпуском хотелось кого-то еще более удивительного и необычного. Приятно познакомиться. Я Мишель. Константин. Интервью с принцем Константином – это моя гордость. Он нам выделил 35 минут времени в своем плотном графике, и мы выжили из этих 30 минут все. Правда, очень волновались. Мы не знали, как его величать, как к нему правильно все-таки обращаться. Мишель тоже явно, она очень переживала. И, в общем, Мишель при встрече, когда с ним здоровалась, она сказала: «Здравствуйте, Мартин». Ой, он Константин. Вот. Hello, Martin. Nice to meet you. I'm Michelle. Я не знаю, почему Мартин. Никто не знает, почему Мартин. Но он очень классно на это отреагировал. Он посмеялся, сказал: очень приятно, только я Константин. Константин. Yes, nice to meet you. Представительницами древнейших профессий, которые, собственно, мы снимали тоже в этом выпуске, было договориться сложнее. У них там тоже график сложный. Плохо звучит, да? В сезоне «Земляне» нам интересно было встретиться с людьми, до которых в принципе невозможно добраться. А теперь то, как они живут, можно увидеть эксклюзивно только в наших выпусках. В Греции тоже получились у нас уникальные съемки. В Греции мы снимали на Афоне. Все знаете, что это очень закрытая монашеская республика, где вообще нельзя ничего снимать, но я через знакомых монахов, батюшек вышел на, ну скажем так, не последних монахов на Афоне, которые действительно долго думали, разрешить ли нам снимать. И я сказал: батюшки, давайте покажем всему миру, что такое православие. Многие, особенно женщины, никогда не побывают на Афоне, потому что туда просто им вход запрещен. Но почему женщины не имеют права хотя бы посмотреть этот сюжет? Более всего, для нас сняли бесполетную зону над Афоном, вы можете себе представить. И мы над Афоном просто полетали на дроне, сняли уникальнейшие кадры. And have a good day, Mr. My Friend. И это еще не все эксклюзивы нашего сезона. Вспомните разговор с настоящим сицилийским мафиози-душителем. От него кровь стынет в жилах. Сколько людей вы убили? Ma guardi, io ho fatto, ho parlato con il giudice, quelli che mi sono ricordati, ho fatto il nome, erano quasi 25.
Мы гордимся тем, что смогли встретиться с оператором, который заснял взрыв, уничтоживший столицу Ливана. Что познакомились с пещерным человеком на острове Сокотра и его друзьями. Абдулла! Ну ты чё, она живая? Мы навсегда запомним встречу с настоящей живой богиней в Непале и скромного смотрителя кладбища в Гватемале. Что происходит? Поехали. Когда-то центральный офис перепутал тела, и мне пришлось спускаться туда, чтобы отыскать в груди костей нужный труп. Это было тяжело. Теперь вы понимаете, ради вас, наши зрители, мы найдем таких удивительных землян, о существовании которых вы даже не подозревали. В начале сезона мы приехали в гости к туркам. Мерхаба! Это знакомство было громким, вкусным, ярким и экстремальным. Когда мы знакомились с землянами в Стамбуле, то побывали в еще одном интересном месте. Смотрим, точнее слушаем. В общем, сейчас все поймете. Нет, это не камера пыток, хотя и очень похоже. Тут местные земляне делают барабанные тарелки. Что в них особенного? Именно эти тарелки считаются лучшими в мире, потому что здесь каждый инструмент делается вручную. И так уже 400 лет. И моим гидом будет не просто какой-то человек, а Üzgüç Can Onay. Это барабанщик группы, которая в 2010-м заняла 2-е место на Евровидении. Кто покупал у вас эти тарелки? Может, знаменитости какие-то? Мы экспортируем наши тарелки более чем в 60 стран. Практически все джазовые барабанщики играют именно на наших тарелках, потому что находят в них тот самый уникальный звук. Барабанщики Мадонны, Джастина Тимберлейка и Принца, и многие-многие другие играют именно на этих тарелках. Выглядит как продакшн на коленке, вот такой вот сарайчик чисто. И здесь производят лучшие музыкальные тарелки в мире, вы представляете? Вот просто пацаны руками это все делают. А вот то, как их делают, это из разряда залипательное видео, которое хочется пересматривать еще и еще раз. В общем, если вам интересно, как приготовить лучшую барабанную тарелку в мире, записывайте рецепт. Главный ингредиент – бронзовые опилки. Из таких можно сделать олимпийскую медаль или памятник. Но не сегодня. Засыпать их в печку, разогретую до 1000 градусов. Когда бронза расплавилась, разлить ее по формам. Это больше похоже не на процесс изготовления музыкальных инструментов, а на какую-то алхимию. Ладно, не отвлекаемся. Пишем рецепт. Из форм достать раскаленные бронзовые лепешки и раскатать их между валиками. Он просто таскает через всю мастерскую горячие блины. А и после этого уже получаются такие как подносики для пиццы. Теперь лишнее нужно обрезать, чтобы получился аккуратный бронзовый блин.
Нет, и этого еще недостаточно, чтобы сыграть хэви-метал на стадионе. Что происходит дальше? Дальше мы вручную обрабатываем эти заготовки. Почему вы не хотите автоматизировать этот процесс? Потому что ты должен чувствовать тарелку и регулировать силу удара. Это сильно? Да, слишком сильно. Окончательный вид тарелка приобретает тут. Кажется, что все просто. Постучал и готово. Но не тут-то было. Специально обученный человек отбивает одну тарелку за 15 минут. За 15 минут я, мне кажется, отобью себе все пальцы, если начну так спешить. Теперь остается только отполировать тарелку. Выглядит стремновато, но красиво. Он снимает верхний слой для того, чтобы оно блестело. Я делаю музыкальную тарелку! Ну все, теперь каждый сможет у себя в гараже сделать барабанную тарелку вроде этой. За сколько? 250 баксов и выше? Красавчик я, молодец. Ты готов? Можно делать? Покушаем. Давай! Чтобы лучше понять землян, нужно обязательно попробовать, что они едят. Голодная съемочная группа. Для этого мы в сезон «Земляне» отказались от походов по дорогим ресторанам высокой кухни и туристическим забегаловкам. Мы ели то, что едят местные. О, парное верблюжье молоко. Где вы еще такое встретите? Оно очень похоже на обычное коровье молоко. Это вообще что? Могу я пью съешь? Ого! Но что хорошо пакистанцу или там сицилийцу, то нашему ведущему «бе». Как четко напоминает ощущение соплей во рту. Трюфель, господи. На них сидело столько мух, что я даже не знаю, стоит ли это делать, но... Колбаса. Если честно, просто какой-то кошмар. Ничего не понятно. Белиберда просто. Оно острое. Ой, елы-палы. Гори мой рот. Как оно выглядит все странно. Уф. Я как будто жую диван. Очень В первом же выпуске «Орла и решки» Кирилл прошел боевое крещение через поедание гадости. В эфиопском племени Боди ему нужно было выпить кровь с молоком, которой отпиваются местные пузатые мужики. Ее надо быстро размешать и быстро выпить, потому что она начинается свертываться. И когда Кириллу дали вот этот вот ковшик, мне кажется, он плакать хотел в этот момент. Он берет этот ковшик, он хочет выпить его. Он, конечно, там сделал какой-то глоточек, потом с таким отвращением отдал этот ковшик. Я говорю: Кирилл, а что случилось? Он говорит: да представляешь, я его поднимаю и смотрю, вот эта свернутая масса, вот этот блин, вот этот ком летит на меня. Я как представил, что еще вот сейчас миллисекунда, и он просто облепит все мое лицо, как осьминог, и мне просто плохо стало. Пока мы дегустировали блюдо землян, то вдруг поняли, что за всю историю «Орла и решки» у нас никогда не было настолько прожорливой и всеядной ведущей, как Мишель. Прости, Мишелька, это комплимент.
Вкусно. Вкусно, вкусно. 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 Столько вкусов во рту. Очень вкусно. Но вкусно. Очень вкусно. Может, лучок? В предыдущих сезонах ведущие постоянно крутили носом при виде какой-то местной вкусняшки. Не могу, я не могу! Ё! Да вы, ребят, вы что, шутите, что ли? О, Иногда приходилось заставлять ведущего съесть что-то эдакое в кадре. Фу! Я не буду это жрать. Я не буду это издеваться. Ты можешь как угодно кивать головой. Я не буду это открывать и жрать это. С Мишель же у нас появилась другая проблема. Да? Успеть включить камеру, пока она все не съела. В горло попало. Не то горло. Ай, он... Может, это все потому, что Мишель выросла в Боливии и привыкла к такой экзотической еде. Вау. Бывало, что на первый взгляд блюдо совсем не аппетитное. И что это за картошка? Но для Мишель нет невкусных блюд. Есть только те, что еще не распробовала. Это сыр. Это не картошка. Это сыр. Ой, зачет. Мне очень понравилось. И даже самые пикантные блюда заходили Мишель, как горячие пирожки. Так и знала. Это мозги и внутренность. Я хотела гадость попробовать. Вот попробовала. Мэм, это мозги и яйца барашка. Мозги это такое. Я знаю их на вкус, на запах, везде эти мозги. Но вот яйца... Яйца. Вот такие первый раз пробую. Земляне, за ваше здоровье. И тебе приятного аппетита, Мишелька. Все, это было офигенно. На самом деле, этой долгой предысторией о еде и аппетите наших ведущих мы готовили вас к одному из сюжетов, не вошедших в основной выпуск. Дело было в Армении. Мишель приехала знакомиться с землянами в армянскую столицу юмора, городок Гюмри. Я слышала, что вы славитесь юмором своим. Нет. Гюмри чем славится? Ничем. Хорошо, спасибо. За что? В Гюмри она пошла в популярный у местных ресторанчик гастродом «Гвук». Тут подают главное национальное блюдо именно этого региона – голову коровы, запеченную целиком. Обычно наши ведущие на подобное блюдо реагировали так. Нам было очень интересно увидеть первую реакцию Мишель, поэтому решили ничего ей заранее не говорить. А вот и ваше основное блюдо. Прошу. Спасибо большое. Настоящая гюмрийская кялла. Запеченная говяжья голова. Специально. Там целый язык, там это целая запеченная голова. Когда-то это блюдо было едой бедняков, потому что богатые армяне брезговали есть голову коровы, а вот бедные придумали ее полностью запекать и есть. Теперь наоборот, богачи со всей округи едут сюда, чтобы съесть эту кяллу. У нее в разные части мяса совершенно разный вкус. Щеки – это отдельный вкус, язык – отдельный вкус. Очень многие любят мозги, это совершенно другое. Кто-то шейную часть, кто-то глаза. И глаза тоже?
обязательно, это самое вкусное. А как едят? Как просто вот Отнесу эту голову? Прямо сейчас отнесу опять на кухню, вы оценили вид. Вы оценили, очень красиво. Ее разделают Ага. по частям и уже... Все, и тут у меня будет лежать отдельно язык, глаза, мозги, все на мой выбор, да? Давайте тогда разрежем. Прямо Пора. Слюни текут. Странно, но слюни текут уже. Это мозги, это язык, это щечки и глаза. Желаю вам приятного аппетита. Спасибо большое. Ой, так вкусно пахнет. Ой, в тарелочке. Я Да. думала, что тарелочку мне. Я просто такая голодная уже. Кушать голову, конечно же, можно как угодно. Но, как мне сказали, лучше начать с языка. Она такая мягенькая. Ну, я не могу сказать, что какой-то необычный вкус. Это язык. Это язычок. Потом можно приступать к щекам. Оно мега мягкое. Я даже не знаю, с какой-то Несколько картошечкой часов. можно сравнить, да? Вот так, настолько Несколько легко. часов О, мозги, ладно, давайте Угощаю мозги. вас мозгами. Я бы не сказала, что это неприятно. Это очень даже приятно, сладенькое. Растворяется во рту. Как паста, знаете, можно на хлебушек намазать, да? Ну и вишенка на торте – глаза. Прошу. Я правда впервые пробую глаза. Чьи-то глаза. жду акции, я уверен, что вам. Ой, они такие... Ага. Мгм. А никто не обидится, если она мне не понравится, да? Нет? Нет, Никто? может, коровка обидится, но ей уже все равно как бы. Я думала, хуже будет. Это как хрящики. Вот. Хрящики. Тут есть и кисленькие вкусы, и сладенькие, но липкий хрящик, я бы сказала. Ребята, коровья голова, оказывается, что она съедобна. Я ела глаз, щечки, язык, мозги, и мне все понравилось. И главное, что можно одной головой накормить весь стол. И пока соседи шутили над медлительностью эстонцев, они первыми в мире построили цифровое государство. Выбрали президента через интернет. Какой президент? Выбрали президента через интернет. У нас народ не выбирает президента. Эстонцы выбирают только депутатов парламента и местного самоуправления. Впервые за всю историю выпусков «Орел и решка. Неизданное» сюжет, который мы решили посвятить нашим ляпам, Тут точно... правтыкам и даже немного зашкваром, которые вы, зрители, заметили и написали нам в комментариях. Ну что, начинаем каяться. В Таллине все жители ездят на трамваях, метро и автобусах абсолютно бесплатно. После просмотра этой передачи многие туристы, когда приедут в Таллин, будут узнавать, где же в Эстонии бесплатное метро. Да, правильно говорит. У нас метро абсолютно бесплатно, потому что его у нас нет. Было бы тут метро, то было бы 2 остановки – Таллин и Нарва. Перед приездом «Орла и решки» в Таллине вырыли метро. В общем, как вы поняли, эстонцам от нас досталось, а потом и нам от эстонцев. Мы бы могли все свалить на хакерскую атаку конкурентов, но решили честно признать свои ляпы. А версию с хакерами приберечь для другого неудобного случая, тем более, что случаев этих у нас за сезон не один. Это Майбах. В каком месте это Майбах? Ну и понеслась. Ребят, кажется, вас с Майбахом. У Майбахов боковое окошко расположено отдельно на раме. Это не Майбах, это С-класс с налепленными шильдиками Майбаха. Настоящий Майбах длиннее, комфортнее, ну и, естественно, дороже раз в 10. Тут, конечно, мы ложанулись. Признаем, поверили логотипу.
Зато теперь в каждом отделе нашей компании на стене висит план-схема Майбаха. И каждый сотрудник, даже уборщица, знает, что маленькое треугольное окошко на задних дверях в Майбахе не открывается вместе с дверью. И что настоящий Майбах 4-местный, а не 5-местный. На этом бы хотелось рубрику закончить, но нет. В Швеции мы предложили поискать бутылку со $100 под большим старым кленом. Бутылка со $100 спрятана под большим старым кленом. Ель — это не клен. Там не старый клен, а большая высокая ель. И бутылки уже нет. Но тут в свое оправдание можем сказать, что нас сбила с толку кленовая ветка, которой Кирилл прикрыл клад. Удачи! Ведь снимают и монтируют выпуски 2 разные группы. И согласитесь, по стволу в кадре сложно догадаться, какое именно это дерево. А наш штатный дендролог ушел в отпуск. Но и это еще не все ляпы. После выхода в эфир выпусков о ливанцах и пакистанцах нам досталось от меломанов. Вместо арабской музыки на ливанские дабки почему-то поставили индийскую музыку. Выпуск про Пакистан, а в качестве саундтрека индуистские мантры про Махавишну. Но тут в свое оправдание можем сказать, что в музыке нам важнее передать настроение сюжета. Сейчас свело, позвонок нижний влетел в копчик. В общем, дорогие наши земляне, ошибки свои признаем и очень просим извинить за невнимательность. Зато у вас будет повод еще раз пересмотреть наши старые выпуски, найти в них ляпы и написать нам в комментариях. А ты знаешь, что здесь вырезали сердца и отрубывали голову в качестве жертвоприношения? Почему бы не путешествовать в это место? Всем привет! Это Орел и Решка земляне. И мы прилетели в Мексику! Ну нет, мексиканцам. Ой, Мексику. Или в Мексику. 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 Мы прилетели в Мексику. В этом сезоне мы прилетели в Мексику на полуостров Юкатан в гости к индейцам майя. Ну вы помните, это те, что строили гигантские пирамиды в джунглях. Майя живут в невероятно красивом месте. Вокруг тропические леса, на берегу бесконечные роскошные пляжи. А еще у них есть вот такое удивительное место, которое не поместилось в программе «Лагуна Рио Лагартос». А лагартос переводится как крокодилы, потому что я сейчас буду кормить самых настоящих крокодилов. Ай, смотрите. Они... Туда-сюда, туда-сюда. Ну ладно. Крокодилы – главные звезды лагуны. Но пока к ним плывешь, встречаешь еще тучу всякой красивой тропической живности. Вот высматривают рыбу-бакланы. Взлетают бурые пеликаны с огромными клювами. А вот розовые фламинго. Вау! Они как будто бегут по воде. Предприимчивые майя поняли, что возить сюда туристов на экскурсии за $150 гораздо выгоднее, чем убивать эту живность себе на обед. В туре обещают, что мы увидим аж 2 вида крокодилов – центральноамериканского и остроорылого.
Крокодилы, я иду к вам. Если бы не Майи, я бы, наверное, никогда не приходила кормить крокодилов. Индейцы майя с местными крокодилами на короткой ноге. Не буквально, конечно же. Так привлекает их внимание. Типа здесь барахтается кто-то вкусненький, или рыба, или птичка. Но так как крокодилы не очень умны, для них что рыба, что птичка, что тапок 42 размера. Поэтому ведутся на эти приемчики только так. Ай, будет крокодил. Не хочу. Вау, боже мой, это настоящий крокодил. Не надо так близко. Пожалуйста, я вас прошу, пожалуйста. Когда крокодил совсем рядом, даже в лодке не чувствуешь себя в безопасности. Она так шатается, кажется, сейчас бульк и пойдешь к крокодилу на обед. Смотрите, кормит его. Вы видите, как близко? Вау. О, какая огромная пасть! Боже мой. Nomás le haces así 2 veces y viene. Слушай, я боюсь это делать. Блин, вы видели, как он просто услышал и сразу... Он идет и на запах, и на звук. Для того, чтобы было безопасно, надо кидать ему прямо эту рыбу на голову, и он таким образом словит эту рыбу. Это крокодил. Я кидаю. Давай. Миленький, давай. Прости, мой дружок, я не скормила тебя. Usted me dice cuándo. Я? Иду? Ой! О, боже, опять пропустила рыбку. Ух, я боюсь его чуть-чуть. Я боюсь. Вау! Наконец-то я покормила крокодила. Настоящего крокодила. Если крокодилов кормить все-таки страшно, то можно покормить птичек, пеликанов или фрегатов. Просто надо поднять руку вверх, и вот эта птичка возьмет ее, и все будет хорошо. В природе фрегаты добывают себе еду, отбирая ее на лету у других птиц. Так что тут почти как в природе. Ой, она уже идет. Летит. Нет, я боюсь. Хорошо, это птички, это природа. Природа не может тебя вредить. Не подходите ко мне близко. Хорошо, все. Раз, два, три. Не могу! Давайте сидя, я это сделаю. Но если им хорошо, то мне было страшновато. Ну давай тогда пеликан будем кормить. Давай. Вау, смотрите, вау, вот это он открыл пасть. И смотрите, ушел счастливый так с хвостиком. «Орел и решка» — это тревел-шоу, которое очень тщательно подходит к музыкальному оформлению каждого выпуска. Мы стараемся отбирать только годные, качественные треки. Поэтому вы и не слышите всего этого в нашей программе. Мы стараемся, чтобы каждая композиция была такой, чтобы про нее написали в комментариях. Подскажите, что это за трек? Ну, вы уже, наверное, поняли. По нашей доброй традиции мы объявляем топ-5 лучших треков сезона «Орел и решка. Земляне».
В этом сезоне нам было приятно, что земляне делились с нами своей музыкой. Так выпуски получались гораздо душевнее. Поэтому на 5-м месте нашего топа подарок «Орлу и решке» от молдаван. Четвертое место у трека, от которого буквально дрожь по телу. Его мы нашли специально, чтобы вы почувствовали всю брутальность пакистанцев. Как же это больно звучит. Wonderful, Mr. My Friend. Куда он меня ведет, я не знаю. Бронза у трека, слушая который, хочется верить, что все земляне будут жить в любви и согласии. Love is the answer. You good? Amazing. Спасибо, ой. На второе место нашей пятерки любимых треков сезона ворвалась наша Мишелька. Нам и правда очень поднимает настроение этот солнечный карибский трек. Можно прыгать? Нет. Empezamos con el hola, y estas ondas, ay, qué recuerdos, cuando me atrapa esta onda, hola, qué onda, estos sentimientos, cuando me subo a esta onda, cuando me subo a esta onda. Мишель, ждем твои новые треки. Ну а на первом месте композиция, в которой, кажется, уместилось все самое красивое и доброе, что есть на нашей планете. Чудеса природы, души миллионов землян и детский смех.
Давай. Путешествуя в гости к землянам, мы поняли, что даже два неизданных не смогут в себя вместить все наши новые знакомства и приключения. Они не вошли в основные выпуски, но вы просто обязаны узнать, что на свете есть такие удивительные люди. Oh, my friend, of course. Привет. О профессиональном бегуне из Эфиопии, который рассказал, почему именно эфиопы – короли бега на дальние дистанции. Главная причина – это две причины. Дисциплина и высокогорье. Работать, тренироваться каждый день в тяжелых условиях, а соревноваться в легких условиях. У потомственном сандальщике в Афинах он шьет обувь еще по тем древнегреческим лекалам. Такой вы не купите больше нигде в мире. О, very good. Ух ты, они удобные. Вы должны знать, что в Грузии местные земляне разрешают посадить виноградную лозу, назвать своим именем, а потом пить одноименное вино. Кстати, буквально через пару лет ждите вино «Орел и решка». Кто-нибудь когда-нибудь для орла решки такое делал? Наверное, делал. Ну и я тоже. Hello, you're Cyrus? А этот художник, который творит из всего, что попадается под руку, живет в Кении. Местные со всей округи стаскивают к его дому мусор, из которого потом получаются такие импозантные очки. Вау! И помпезный предмет интерьера. У меня глаза разбегаются. На Земле почти 8 миллиардов людей. Сами понимаете, в 30 выпусков сезона и в 2 серии неизданного всех землян не уместить. Поэтому хорошая новость. Мы продолжаем путешествовать и знакомиться с теми, кто заставит вас удивляться. Восхищаться. И, возможно, даже немного повозмущаться. Он говорит, что не сними, иначе тебе будет плохо. До встречи в новом сезоне «Орел и решка. Земляне». Gracias! Gracias! Вот это финалка. Вот это финалка получилась хорошая. Отличная! И где мы увидимся? Конечно. Ты скажи эту фразу. У следующих землян! О, ма! О, ма! Слушай, мне тут научили. Вот так, вот так. движения. О, ма.